начинается интересное действо. Видите, там огонечки уже? Это, наверное, какие-то будут факелоносцы, которые зажгут костер Яновой ночи. Я подниму повыше. Там, наверное, просто как это огнем, когда кидают такие факелами. Фаер-шоу, вот как это называется. Да, господи, старость не радость. Все терпеливо ждут. Вообще, по преданию, костры Яновой ночи, если прыгнуть через него или просто дотронуться, то как бы есть такое предание, что смывает все грехи прошлого года, очищает. Комары появились. Так. Ай. Кусаются. Мы переместились немножко поближе. Я говорю, переместились немножко поближе. Еще долго выключи. Да, я хочу кувшинки поснимать. Смотри, какие красивые. Ну вот теперь самое интересное из лучшей локации прямо для вас. Ну, раз, два, три. Костер горит. Охранники освобождают путь. Но мы ждем еще немножко. У нас уже лопается терпение. Не, мы терпеливы. Мы дождемся. Что? Вот он, факел. Вот, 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 вот. Вот теперь уже, да. Теперь уже, да. Это то, что мы ждали. Мама, снимай на камеру. Жали столько лет. А кто должен? Ой, да. Я его... Мне жалко времени. Вы видите, сколько операторов? Люди ждали много лет. Уже, да? 2 года не было этого праздника из-за пандемии. Ну, горит, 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 горит. Вот он. Слышите? Горит весна, чтобы не погасла.
Ну и вот, разгорелся. Мы первый раз тут. Смотри, как красиво в воде. Мы дождались. И вы тоже вместе с нами. Самое приятное, что вокруг много улыбающихся и счастливых людей, которые пришли на праздник с семьями, детьми. Над нами мирное небо. Я видео снимаю. Вот тоже хочу. У меня пауза. Я сейчас не снимаю. И Я это не не снимаю. древняя традиция поддерживается и в 21 веке. Ура! Я досниму видео, потом вам. Мне кажется, было бы интересно, если бы на костер сделать на плоту, на какой-нибудь, не знаю, якорь и посередине вот этого пруда. Это было бы вообще, конечно, феерично. Ну, так тоже красиво. Блин, отстань! И дальше здесь на этой эстраде будет продолжаться концерт до позднего вечера. И потом дискотека. А мы сейчас пойдем немножечко погуляем еще. Сходим, посидим в более комфортном месте, съедим шашлык. Потом сюда вернемся, чтобы показать вам еще что-нибудь интересное. Ну вот, мы еще забрели в такое интересное место. Гуляли-гуляли после костра и зашли в Medical Spa, тоже в Нарваису. А тут еще и живая музыка. А мы же голодные, мы не кушали, ну, покушали там в гостинице, но мало. А тут и танцы прямо. И группа «Реванш» какая-то, вот, наверное, местная знаменитость. И поэтому мы вот решили тут посидеть за столиком, отметить праздник. Смотрите, как красиво, тут уютненько. Народ танцует. Красиво, очень чистенько, аккуратненько. Весело. Комаров, правда, море. Ну, ничего, мы пережили это, надеюсь. Комары просто зажрали всех. Ну, кстати, очень вкусно кормят. И вообще такой вкусный десерт. Я, правда, его пытаюсь доесть уже. Но не получается. Вот. Ну, что будет еще интересного, поснимаю. Нарваису, видите, какие костры люди жгут. Вообще просто. Да, это вот так вот на территории дома. Нас комары закусали просто в смерть. Поэтому мы сейчас убегаем быстренько в номер.